Всем привет, друзья! Сегодня я хочу поговорить по поводу данного аксессуара. Это у нас поилка для собак. Очень отличная вещь, незаменимая. Можно так даже сказать, в жаркие деньки лета. Если вы часто выходите с вашими собачками на прогулки. Габи, ко мне. Динамо Габи, есть. водички идешь попить? Незаменимая вещь для прогулок и путешествий с вашим питомцем. Удобно. Вкусно? габуль, иди сюда. Либо же, если любите путешествовать машиной и берете ваших собачек с собой. Соответственно, эта штука будет вам просто незаменима. Ой, господи, как мы хотели водички той. Еще. А Габи все, тебе. Главное, собачки довольны. Габуль? габуль? Опа! Друзья, также попрошу вас поставить лайк этому видео, если этот девайс считаете действительно полезным. А также напишите в комментарии, какими интересными аксессуарами для собак вы пользуетесь. Также давайте немножко поговорим о характеристиках данной поилки для собак. Она слаживается у нас из бутылочки, которая вмещает в себя примерно 0,3 литра воды. Также тут есть емкость, куда эта вода скапливается. Чтобы наполнить бутылку, нужно просто-напросто вот здесь на резьбе открутить ее и наполнить водой. Чтобы дать собачкам выпить этой водички, вот здесь находится клапан. Для этого вам нужно отстегнуть ее немножко вверх, открыть сам клапан. У вас начнет литься водичка. И легоньким нажатием на бутылочку вода пойдет в емкость. Таким образом, вашей собачке можно будет дать попить водичку. Если она этого захочет. О, Буби, вкусненькая. Да, тебе нравится эта штука. Также хотелось бы отметить, что данная поилка не занимает много места. Очень компактно в перемещении. Ну, в общем, лишних забот вам не предоставит. Хочу отметить, что данный аксессуар стоит не таких уж больших и денег. В принципе, приобрести его можно в любом зоомагазине. Но вещь действительно нужная, я вам так скажу. Особенно, если вы там планируете с собаками путешествовать на машине. Это мы уже проходили. Действительно, очень нам помогло. Собачки наши оставались довольны. Поэтому советуем вам к покупке данного девайса.